Привет, друзья! Если обычного человека спросить, какое натуральное средство от кашля он знает, в большинстве случаев вы услышите ответ «сироп солодки». На самом деле выбор народных снадобий, применяемых для лечения бронхита, гораздо шире, и первым в списке даров природы, исцеляющих этот недуг, следует назвать прополис. Данный продукт пчеловодства, используемых в разных формах, помогает избавиться от кашля как взрослым, так и детям. А я напомню, что лучшая мотивация для создания нового контента – всего лишь лайк и нажатый колокольчик. Почему прополис лечит кашель? Прополис – многокомпонентный продукт с богатым химическим составом. Он представляет собой комбинацию натурального воска, цветочного нектара и пчелиной слюны, поскольку применяется полосатыми труженицами для укрепления фундамента их жилища. В состав прополиса входят органические кислоты, витамины А, С, Е и группы В, аминокислоты, флавоноиды, фосфор, железо, кремний, марганец. Отсюда и масса полезных свойств у продукта пчеловодства. Противовирусное, антибиотическое, обеззараживающее, антиоксидантное, иммуномодулирующее, противоотечное, заживляющее, противовоспалительное, муколитическое, отхаркивающее. Интересно, что прополис помогает справиться с любым видом кашля, и влажным, и сухим. Применять его лучше внутрь в виде спиртовой или водной настойки, а также в смеси с молоком. Эффективные рецепты лечебных средств с прополисом от кашля. Настойка прополиса для взрослых. Берут 100 граммов спирта, нагревают на водяной бане до теплого состояния. Добавляют 20 граммов пчелиного прополиса и тщательно размешивают. После переливают смесь в стеклянную емкость и настаивают ее 24 часа. Пол чайной ложки готовой настойки растворяют в стакане молока и принимают снадобье от кашля трижды в день. Примечание. Для детей используют аналогичный рецепт, но только уменьшают указанные дозировки активных компонентов. Берут не 20 граммов, а 5 граммов прополиса, не 100, а 50 граммов спирта. Время настаивания целебного средства можно по желанию продлить до 10 дней. Молоко с прополисом и медом. Подготовьте 20 капель спиртовой настойки прополиса, самодельной или аптечной, 2 чайные ложки натурального меда, 250 мл домашнего молока. Последнее нагревают так, чтобы оно стало умеренно горячим. Затем добавляют в напиток продукты пчеловодства и энергично перемешивают. Лечебное молоко медленно пьют сразу же после приготовления и тотчас же ложатся спать. Медово-прополисная настойка. Потребуется 150 граммов прополиса, 100 граммов сливочного масла, 50 граммов цветочного меда. Первый компонент из этого перечня хорошенько измельчают, второй растапливают. Соединяют их в глубокой посуде, ставят на водяную баню, где нагревают в течение 20 минут. В это же время добавляют мед. Затем дожидаются остывания смеси и переливают ее теплой в стеклянную емкость. Принимают эту необычную настойку от кашля по 1 столовой ложке 3 раза в день. Кстати, это же средство можно применять для растирания грудной клетки, что даст дополнительный противокашлевый эффект. Начните лечить кашель прополисом уже сегодня.